Всем доброго дня из Магадана. Сегодня 5 марта, 5-й день моего пребывания в Магадане в отпуске. Поднимаюсь к телевышке, мы идем гулять на море. Поэтому показываю вам кусочек солнечного города. -4 всего, ну или -6, так вот как-то. Пока ветра нет, на улице очень хорошо. Просто прогуляюсь и покажу вам именно город молча. Я постараюсь молчать. Кто-то просил, пожалуйста. Кафе, в котором мы часто бывали когда-то, а сейчас оно не работает. Там молча не получается. Смотрите, здесь раньше, ну, кто уехал давно из Магадана, здесь был Дом пионеров, по-моему, и ресторан. В 80-е годы, я помню, был ресторан Северный, что ли. И управление бытового обслуживания. Ну, бухгалтерия тут сидела. Здесь была где-то детская поликлиника, да? Ленина 26. Мы здесь с вами гуляли не раз. Да, Галя? Ну, я к телевышке почти подошла. Сейчас Вику увижу и бежим к себе. Да. Ну, выходи на улицу тогда, ну, чуть позже. Я думаю, что Вика сейчас подойдет. И мы тебе... Да, по Билибина. Да. Хорошо. Хорошо, да. Ага. Да, перезвоню, ага. Хорошо. Угу. Да, мы с девчонками встречаемся. Я оделась как на Северный полюс. Ой, товарищи, по-моему, мне жарко. Но я думаю, что на море жарко не будет. Хотя я упаковалась по полной программе. Я с собой взяла теплую одежду. И штаны, и ботинки, и носки. Все это на мне. И теплая кофта. Мне говорили, едешь в Магадан, ты забыла, какие там морозы. Потому что в этом году в ЦРС очень теплая зима. И
Я упаковалась. Ну и что? Я приехала, и тепло. Первый день только прилета было минус 18, это 1 марта. А сейчас тепло. Ну и в итоге мне жарко. Ну, думаю, что на море, конечно, не будет жарко. Посмотрим. Фу, на горку поднялась, пыхчу уже, как всегда. Фу. Завтра Масленица. В парке какие-то мероприятия. Поэтому завтра мы идем гулять в парк. А сегодня вспомним наше море. Давно я не гуляла там. Именно по льду. Пойдем пройдемся. А пока слушайте, как шумит город. Тихо-тихо. Нежно-нежно. А, ладно, пошла. Хочется раздеться или распахнуться. Вот я Дунька. Наверное, кофту придется снимать. Я пишу, я на вышке. Так, ну все, мы пошли. Остальное доснимаем потом. Да. Такие дома у нас построили в Нагаево. Ну, строили относительно быстро, да, Галь? Слышала, правда, отзывы, что тут стекут стены, крыши. Ну, на самом деле мы не знаем. Ну, вот такие домики. И море вот там. О, еще один строят. Смотрите, такой же, да? Вот мы спускаемся вниз с Нагаева по улице Билибина. И еще один домик. Ну, их так делают основательно. Прям первый этаж четко заложили, второй. Ой, там еще один. Смотри, еще один. Вау. Ага. Вот, пожалуйста, в Магадане новые технологии, наверное. И строительство ведется. Офигеть. Меня просили не разговаривать и снять шум города Магадана. Так вот, я иду по Дзержинского. Время вроде как 3:30, а машин практически нет. Рабочий день. Но слушайте шум Магадана и рассматривайте дома.
холодно, то жарко. Мне кажется, скучно гулять без моих разговоров. Как вам? Или нравится слышать шум города? Учитывая, что это не такая сильно проездная улица, ну нет, не могу сказать, что она совсем не проездная. Нет, машины ездят, но по сравнению с улицей Ленина, конечно, здесь потише. Вот так Магадан живет. Тихо, так тихонечко жужжит. Я все окна ставила. Вот человек мне делает с этой фирмы. Рекомендую. Очень хорошо делают окна. Молодцы. Ну и так как солнышко, который день сегодня, вчера, несмотря на ветер, все мокрое, все тает, дороги чистые, без снега. Только где текут иногда ручьи, вот. Немножко пахнет весной, как вы слышите. Видите? Пахнет весной и здесь, где собаки много накакали. Идешь везде эти какашки. Я бы зашла еще в магазин юбилейный, показать, какой стал этот универсам. Он находится вот здесь. Но у меня с камерой уже совсем она на последнем издохе. Поэтому сюда зайдем и в следующий раз. Блин, Охотский берег, а я его Сибирским берегом назвала в каком-то видео. Ну да ладно, исправимся. Металлист. Перекресток. И улица Пушкина. Магазин, говорят, вот этот юбилейный не узнать. Опознавательных знаков, как он называется, абсолютно нету. Там мы знаем, что он так называется. Это Тора Гриль, ресторан. Говорят, очень вкусный, но очень дорогой. Мы в нем, ну я была в нем пару раз, но чай пила. Потому что для меня это вот дорого, дорогой ресторан. Есть ресторанчики подешевле в Магадане. И я по ним в этот раз ходить не буду. Слышите? У нас даже трактора ездят. Вот так шумит Магадан. Звук Магадана. Ой, иду без рукавички, так рука замерзла. Ветер леденючий. Скользко. У меня даже нос замерз. О, 20-ка здесь ходит. Приличный автобус. Они вообще большие, 20-е. Они идут в сторону Солнечного. Магадан — современный город. На меня не всегда таращатся, когда я хожу с камерой. Некоторым все равно, некоторые нелюбопытные, кто-то смотрит. И мне нравится, что люди здесь такие, ну, более спокойные. На камеру не сильно реагируют. Это очень здорово, что есть возможность поснимать. И, как видите, мы так в предыдущем видео, на одно из видео показывала цены в Магадане, то есть и продавцы на рынке. Конечно, они знакомые, столько лет мы здесь прожили. Ёпа мать, ой! Вот это звук Магадана. Таких оленей тоже здесь хватает. Но здесь хотя бы их всех знаешь, нежели в Рязани. Ой. Это я вам машу рукой.
И мне не жарко. Несмотря на -4. Такие машинки у нас красивые. Боже, какая крутая машина. Без 24 вот такое солнышко. Это, господи, премиум, да, центр. И здесь вход центральный. И здесь как была столовая раньше. Здесь сделали отдельный вход за это время. Кафетерия. Здесь на втором этаже был магазин. Не помню какой. Что-то домовид внизу. Все для дома. А наверху тряпочки. Название этих тряпочек забыла. Наверное, он и остался здесь. Так, Эльдорадо здесь есть, да? Регион 49. Раньше здесь было ФСБ, а сейчас что-то связано с управлением. Ой, не вижу издалека, что это. Забыла название. Неважно. Здесь постоянно толпятся иностранные граждане, короче. Вот это шум Магадана. Видите, музон. Глухой поехал мужчина. Так, ну здесь это мы должны встретиться с сестрой. Поэтому я с вами прощаюсь. У меня сестричка живет в этом районе. Зола здесь магазин на втором этаже. Название вспомнила. Хороший день для прогулок. Скользковато. Ну и на сегодня я с вами прощаюсь. Прогулялись немножечко, несколько минуток. Но хватило, чтобы послушать шум города. Я же вам обещала. Потом еще прогуляемся по Ленина. А пока. Подошел к концу мой отпуск 10-дневный в Магадане. Я обещала вам снять шум Магадана, звук Магадана, как звучит Магадан. Я пришла в парк. Сейчас поднимусь к часовенке и спущусь вниз. Постараюсь молча. А вы сами гуляйте со мной по этому городу. Сегодня 10 марта. 10. В парке щебечут птицы. Солнышко. Ну, в общем, наслаждайтесь. -4,6. Холодный ветер. Местами он стихает. Красота. Синичка. Щебетала, щебетала и замолчала. Ну давай, чирикни.
Ой, как она красиво пела. Это я прощаюсь с Магаданом. До следующего раза. Это я вам машу. Ну, как не пожаловаться на ветер? Холодно. Нос замерз. Весна в Магадане. Ой. Тихо, да?
блядь, все делал, а он тут